Програмі Тварини рекордсмени. У світі тварин теж є свої чемпіони, занесені до книги рекордів Гіннеса. Правильне харчування собак у рубриці «Веткабінет». Родина для тварини. В сім'ї громадського діяча поповнення маленький пухнастик. А також рубрика Кмітливі та кумедні. У <му> світі тварин Теж є свої чемпіони, занесені до книги рекордів Гіннеса. Так найдовша у світі змія сітчастий пітон Флафі. Жив у колумбійському зоопарку. Його довжина 7 метрів 32 сантиметри. Вага досягала 140 кілограмів. Сітчасті пітони неутрульні. Традиційними місцями їх проживання є тропічні ліси. Їх шкіра має геометричний візерунок, який приховує змію, захищаючи її від хижаків і дозволяє полювати на здобич. Ластівка 11-річна корівка з Йоркшира. На фото позує поруч з биком Фредді. Ластівка найменша корова у світі. Усього 83 см. Джек Рассел-Тер'єр на прізвисько Анастасія, рекордсмен за хлопенням повітряних кульок. За майже 45 секунд він зміг хлопнути 100 куль. У зоопарку Коламбос Вогаю проживала коло найстаріша горила у світі. Тварина незвичайна у минулому столітті у 1956 році вона була найпершою горилою, яка народилася на світ у неволі. Своє ім'я отримала на честь рідного міста. Вона встигла народити понад 25 нащадків. Ось так у 2012 році коло відзначала свій день народження. Вона отримала чимало подарунків, сама розпакувала і з'їла святковий торт. До речі, західні рівнині горили є дуже рідкісними і мешкають в Африці. Я, как правило, рекомендую давать мясо, сырое мясо животным на последнее кормление. Почему? Потому что сырое мясо переваривается в течение 12 часов. Некоторые допускают ошибку, варят кашу, туда добавляют сырое мясо и кормят. Так неправильно, потому что сырое мясо не успевает перевариться, особенно у щенков, которых кормят 3-4 раза в день, там, а иногда 5 раз в день, но не успевает перевариваться. Останавливается кишечник возникает проблема. Сколько раз нужно скормить взрослую собаку? Взрослую собаку надо кормить два раза. Некоторые кормят один раз, я против такого. Я считаю, кормить надо два раза. На первое кормление что стоит? Ну, тогда? как правило, первое кормление я взрослой собаке даю кашу. То есть каша отдельно на воде варится, отдельно отваривается мясо. Потом... Мясо либо мелко крышится, либо на мясорубке. Я свои собаки на мясорубке перемалывал. До 10 лет перемалывал, пока она у меня жила, потому что по глаза залазит в кашу, выберет мясо, мясо а кашу ешьте сами. И это часто такое бывает. А на вечернее кормление? А на, на последнее кормление сырое мясо. Без каши. Без каши. А щенков? Щенки тут, как бы по возрасту, по возрасту от 5 раз до 3-4 раз. Родині миколаївського громадського діяча Максима Невенченого поповнення тепер у сім'ї з'явився маленький пухнастик. Це кошеня передали родині Максима волонтери. Я, як соучредитель защитної організації Фінікс. Навірно, на сьогоднішній день не обспокоєна положенням. с животными бездомными в нашем городе, их действительно очень большое количество, и до тех пор, пока люди будут брать животных у заводчиков или бесконтрольно разводить сами, то это поголовье не уменьшится. И сегодня как раз тот случай, когда на одного животного бездомного в нашем городе станет меньше. Что вы имеете в виду? Сегодня мы передаем куратор животного котенка, передает животное, это в хозяйские руки в новый дом, в новую семью. Мне нужен человек, который будет так же любить животных, как и я, и чтобы это животное росло здоровым и продолжало жить. Чтобы не было таких случаев, и я надеюсь, что не будет такого случая, что берут животное, а потом просто его бросают, либо оно убегает. Ну, как говорится, просто да, поигрался, надоело и выбросило. Нет, такого я не хочу. Естественно, мне принципиально. Мне много людей звонило насчет этого котенка, но мы остановили выбор вот на человеке, на Максиме Невенчином, вот и мы решили, что пускай он показывает пример. К сожалению, такая ситуация происходит, что а, люди взяли за пример и делят животных на породистых и беспородистых. Породистое значит животное хорошее, ему нужно жить, вот его надо лечить и кормить, а уличное бездомное животное, оно не нуждается ни в кормлении, ни в жизни, ни в семье. Ну почему так? Вот поэтому. У нас вот такая вот ситуация сейчас часто. Я вот раздаю бездомных животных. Всегда спрашивают за породу. Почему за породу? Какая порода? Есть ли там мама, папа какие-то там награды и так далее? Ну, вот они просто люди, к сожалению, они, ну, как бы на русском, цураются этого, ну, то есть брезгуют бездомным животным. Оно может быть больное, тогда и тому подобное. Но, как бы, если ты берешь животное, возьми, это ты же ответственный. Вылечи его, откорми, и оно станет здоровым, красивым. нет разницы между породистым животным и непородистым. Все одинаковые, все хотят кушать, все чувствуют боль и все любят. Житель, маленький, котенок, девочка, смотрите. Вы Что уже придумали, тебе? как ее назовете? Да. Как? На хорошо. Вы ее будете любить? Да. да. Кормить? Да. Ну, значит, хорошо. Спасибо большое. Очень Рады такому подарку, мы, мы уже надеемся, давно, да, что все давно будет хотели быть. завести котенка, единственное, что у нас был маленький ребенок, у нас сейчас есть маленький ребенок, он чуть-чуть подрос, и можно уже 9 месяцев, наверное, уже можно заводить маленькое животное, и как раз приучать да, еще, да. еще один член семьи. Правильно, это очень хорошо, и вы будете любить так же, как и остальных членов конечно, семьи. Конечно, да, конечно. Но слава богу, мы надеемся, что он нашел своего прекрасного. А Максима поздравляем с еще одним ребенком. Да. Спасибо, это большое тоже ребенок еще пока. Спасибо вам большое, Слава. За еще одного котенка. В жизни каждого человека или в каждой семьи обязательно появляется такой момент, когда возникает необходимость завести домашнее животное мне больше всего, наверное, если брать между кошечками и собачками, вот, наверное, кошечки ближе, они такие более свободолюбивые, более независимые. И в то же время детям я вижу, что какого-то не хватает объекта, на который можно было бы направлять свое внимание, свою заботу. Я думаю, что это очень важно, чтобы был тот, кому маленький питомец, которому можно было бы для внимания, несмотря на то, что у нас есть и младшая дочь, третий ребенок, которому всего 9 месяцев. Дети как раз помогают, но вот они очень давно просят завести какого-нибудь маленькое животное. Мы долго не могли себе этого позволить в связи с маленьким ребенком. Сейчас вот именно, наверное, в тот момент мы познакомились с организацией «Феникс». Они нам любезно предоставили вот такого вот чистенького, красивенького, все по заказу. Кошечку, за это им огромное спасибо. Мы обещаем, что будем следить, ухаживать, максимум внимания уделять этому животному, что им будет не стыдно, а даже, наверное, и приятно. И мы даже, наверное, даже, наверное, хотели завести непородистого котенка по той простой причине, что вот эти вот какой-то такой пафосный уход грамоты и прочее, ну, наверное, не сколько для души, сколько какой-то атрибут социального статуса, предмет гордости перед другими людьми. Это не то, что нам нужно. Нам нужно вот именно такое неприхотливое домашнее животное, которое бы давало нам тепло, радость, любовь и уют. И стал настоящим другом, да? Спасибо. Ребята, а кто будет заботиться о котенке? А что нужно делать с ним? Ну, кормить его, играть, гладить его и и, ну, и гладить его. Побольше гладить. Да. да? А что котенок умеет ваш? Я их не знаю. Он еще все не варит просто. Ну, Но... а каким он вырастет? Мы хотим, чтобы он вырос большим, хорошим. Может, вас сейчас смотрят другие ребята, у которых нет еще такого котенка. Что бы вы им пожелали? Ну, чтобы ну, родители попытались купить им животных домашних. Для чего? Ну, чтобы не было скучно. Хорошего друга для семьи э, нужно и можно сделать только любовью, настоящей искренней любовью. Любите это животное, кормите его, показывайте, что вы его действительно любите, приучайте его э, к самым э, обычным делам, то есть сходить в туалет, э, где его будет э, корм находиться. Вот. И самое главное, не оставлять без внимания. Это животное любое нельзя оставлять без внимания. И на самкинец, наиболее интересная, рубрика Кметливые та мидные.